Всем доброго дня или вечера. Появилась у меня в Крете проблемка, как и у многих. Наверное, вот в Ютубе смотрел. Скрип заслонки был. При включении зажигания, выключении такой скрип внутри торпеды. А скрипит это вот та белая заслоночка. Вот сейчас я ее включаю зажигание. Она будет открывать. Такой протяжный скрип был. Вот сейчас он исчез. Можно было, конечно, разобрать тут пол машины. Вот небольшой еще есть там скрипунок. Но у меня, к сожалению, нет силиконовой смазки спрея. Я обычной ВДшкой туда подшикал. Вот, снял только головную часть торпеду. Магнитолу. И попшикал на нее. И плюс еще вот на вот эти вот заслоночки, которые вот эти вот там, они ходят. И вот несколько раз туда-сюда погонял. Скрип прекратился, в самом конце есть. Просто в Ютубе я не нашел видео. Есть видео, где пишут ребята, что есть скрип, но не пишут, как устраняется. Так что вот, если кому поможет, и кто не хочет особо сильно заморачиваться и разбирать все, можно просто вот попшикать отсюда ВДшкой. Как-то так, пользуйтесь. Всем удачи.